United 109, New York to California, departure time just before dawn. We got up late, cab was waiting for her on the street, blowing its horn. For I made a scene, she hurried out the door, forgot her favorite jeans on the bedroom floor. Короткая и даже сверхкороткая проза в новом 10-м номере «Октября». Празднуя свое 90-летие, культовый толстый литературный журнал публикует не романы, от которых подустали, а емкие и сжатые повествования, рассказы размером с ладонь. Я взяла свою ладонь, нарисовала ее и посмотрела, сколько знаков умещается в ладони. Это умещается 700 знаков вместе с отступами. Вот именно рассказ на 700 знаков мы и решили публиковать. Ладонь – это не просто, как вы понимаете, часть тела, а это еще и наша судьба, это наша жизнь. Поэтому хотелось, чтобы рассказы были и сюжетными. Борис Мессерер, Татьяна Назаренко, Леонид Тишков, другие художники и писатели из Одессы, Америки, Израиля, Чехии и Беларуси уже приняли участие в этом проекте, протянули друг другу ладони. Чтобы журнал стал для писателей домом, он должен блистать проектами, объединяющими пространство и культуры. Как оказалось, на юбилейном вечере сметенный дух октября жив в разных слоях творческой интеллигенции. Он давно перестал быть выразителем политических взглядов, но продолжает придерживаться гуманистических идеалов и быть платформой для новых идей и форм.